Привет! С вами Катя и сегодня я буду снимать видео. Готовим шоу или кулинарное шоу от Кати или готовим с Катей. Напишите мне, как лучше готовим с Катей или кулинарное шоу номер один. Я думаю, готовим с Катей. Сегодня мы будем готовить французский сэндвич. Для этого вам понадобится яйца, одну штучку, одну штучку, бекон. Или колбаса, или красная рыба. Тоже подойдет сыр. Огурец теря помидор, что хотите. Петрушка, или, или листик салата. И вроде все. А, и майонез, и хлеб. Мы разрезаем нашу сыр, разрезаем помидорчики. Все разрезаем. Яйца мы жарим на духовке, в духовке его можем жарить, или запекать можем в духовке, или можем жарить на сковородке. Я предпочитаю жарить на сковородке. Пожарим мы яйцо, выложили его. Намазали одну скрибочку хлеба майонезом. Затем положили сверху сыр на майонез, помидорчики. Затем бекон, красная рыба или сметана, ой, фу, или колбаса. Затем петрушечка. Затем, затем ложим нашу яичницу. Вот готов французский сэндвич. Приятного аппетита. Можете пробовать. Ну, вот такой вот у меня он получился. Может у вас поаккуратней. Можете еще одну скивочку хлеба положить сверху. Я украшу это все дело листиком, кусочком, петрушечки. Вот. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал.